Всем привет! Я уверен, что почти каждый из вас знает, что в авиации иногда все решается за считанные минуты. И сегодня мы с вами проговорим одну такую свежую историю, очень интересную, которая произошла 22 августа 2026 года. Это случилось в минувшую субботу, примерно в 10:30 утра по местному времени. Место событий — Атлантический океан, у побережья Бока-Ратон во Флориде, район Саут-Бич-Парк. 23-летняя пилот Фейт Тенкли поднимается в воздух с Пейджфилд в Форт Майерсе. Девушка находится одна в кабине и совершает перелет на двухмоторном PA-39, очень редкой модификации PA-30 Twin Comanche. Это небольшой семейный самолет 1971 года выпуска с регистрационным номером N40439. Она летит на Багамы, самый западный район Бимини, чтобы забрать своих родителей. Погода утром была типично флоридская, жарко, влажно, около 30 градусов, легкий южный ветер, небо в целом спокойное, никаких грозовых фронтов на маршруте. То есть абсолютно нормальные условия для визуального полета. Примерно через час в 15 милях западнее Бока-Ратон начинаются проблемы. Сначала отказывает правый двигатель. Самолет теряет тягу с одной стороны и уже не держится так уверенно. Почти одновременно выясняется, что шасси тоже не в порядке, и оно не выпускается. Самолет при этом еще полный топлива. Девушка ведет переговоры с диспетчерами, и те ей предлагают ближайший аварийный вариант посадки в аэропорту Бока-Ратон. Фейт сначала соглашается и принимает решение идти туда. Но потом, оценивая ситуацию, понимает, что один двигатель уже не работает, шасси сломано, а баки полные. И жесткая посадка в такой ситуации почти наверняка закончится пожаром прямо на полосе. А рядом находятся люди, здания и инфраструктура. Поэтому она меняет решение и вместо посадки на полосу продолжает полет вдоль побережья. На видео, снятых с берега, видно, как воздушное судно идет низко и спокойно. Фейт полностью контролирует ситуацию. И около 9:40 по местному времени она находит свободный участок на побережье и совершает контролируемое приводнение. Самолет касается поверхности воды относительно мягко и при этом остается практически целым. Однако начинает быстро тонуть. В итоге над поверхностью остается только хвост. Перед касанием с водой Фейт выровняла самолет, приподняла нос, и это смягчило удар. Однако все равно не обошлось без повреждений. Треснул носовой обтекатель, и появилась пробоина возле хвоста рядом с рулем направления. После приводнения девушка самостоятельно выбирается из самолета и начинает плыть в сторону берега. Спасатель добирается до нее примерно через минуту, а вскоре к месту подходит и катер экстренных служб. Когда все выбираются на берег, пилотессу доставляют в больницу, где осматривают и в тот же день отпускают, поскольку травм не обнаружено. Причина произошедшего – предположительно проблема с топливом, из-за которой отказал один двигатель, а второй двигатель пилот заглушила сама. В воскресенье утром кран поднял самолет из воды и перенес его на парковку у Сильвер Палм Парк, возле городской лодочной рампы. Там техники весь день разбирали машину, сняли оба двигателя Лайкоминг, а к вечеру принялись демонтировать крылья, готовя фюзеляж к погрузке на платформу грузовика для транспортировки в ангар на экспертизу. Федеральное управление гражданской авиации Соединенных Штатов сейчас проводит проверку. Однако главное уже очевидно. Решение не садиться на взлетно-посадочную полосу с полными баками и неисправным шасси позволило избежать куда более серьезных последствий как для самой девушки, так и для всех, кто мог оказаться на земле. Позже Фейт рассказала,
что ее главным приоритетом была безопасность окружающих. И прежде чем все закончилось, ей пришлось обходить здания, людей на пляже и людей в воде, а ее отец Чад Тенкли, который также является пилотом, отметил, что авиация – это семейная традиция, а самолет принадлежит их компании. Стоит также добавить, что Фейт имеет лицензию пилота уже 4 года. Но ради справедливости отмечу, что для получения допуска на управление такими воздушными судами обычно не требуется сдавать долгие теоретические экзамены государственного образца с фиксированным многомесячным сроком. Главное – это набрать необходимые практические навыки. Кстати, управлять таким двухмоторным семейством самолетов в целом считается вполне комфортным для своего класса. Многие авиационные эксперты и пилоты отмечают его предсказуемую управляемость, отличную топливную эффективность и послушность в полете. Конкретно модификация PA-39 отличается наличием вращающихся в противоположные стороны двигателей, что делает управление при отказе одного из моторов значительно проще и стабильнее по сравнению с классическими схемами. Тем не менее, это самолет с убирающимися шасси, поэтому он требует от пилота профильной подготовки и строгого соблюдения процедур при нештатных ситуациях, что мы и увидели в этом конкретном случае. Интенсивный практический курс летной подготовки на Piper Twin Comanche, включая наземную подготовку, тренажер и полеты, в среднем занимает от 10 до 15 часов летного времени или около 1-2 недель при интенсивном графике занятий в летной школе. Вот такая замечательная история со счастливым финалом. Очень отличный пример проверки на хладнокровие, и пилотесса, очень молодая девушка, которой всего 23 года, эту проверку выдержала.